Всем привет, друзья! Вы на канале Анекдот от Батя. И сегодня анекдот про двух охотников. В общем, встречаются два охотника. Один другому говорит: Серега, ты что-то сегодня так плохо выглядишь, говорит, весь какой-то уставший, бледный. Да ты понимаешь, я вчера пошел на охоту. Вот, и тут придавило меня по-большому сходить. Ну, я сел под дерево, значит, какаю, поворачиваю голову, а тут медведь мое говно жрет. И шо? Да шо, пришлось срать, пока не наестся. Друзья, спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал. Всем хорошего настроения.